Какие ремонтные работы в квартире управляющая компания должна выполнять за свой счет? Давайте разбираться вместе. В едином платежном документе есть графа «Содержание жилого помещения». В зависимости от твоей УК сумма в квитанции может быть разной, но не всегда понятно, за что платим деньги. Например, в списке бесплатных услуг на сайте жилищника значится протечки на потолке и стенах в квартирах на последнем этаже, протечки в квартирах на любом этаже, но только в кухнях или санузлах, слабо греющие или издающие звуки батареи, слишком высокая или слишком низкая температура горячей воды. И еще некоторые опции, которые там указаны. В случае, если вы купили квартиру в новостройке, то у вас также есть гарантия на квартиру.